Представляю вашему вниманию щепу Serial Grillers. Обожаю эту щепу за то, что она довольно-таки крупной фракции. Для того, чтобы ее использовать, мы просто берем ее либо рукой, либо насыпаем из пакета в наш контейнер для копчения. Она дает качественный дым довольно-таки долго. Оптимально ее можно использовать в трех вариантах. Либо мы ее сначала замачиваем на 15 минут, либо без замачивания, либо пол контейнера замачиваем, пол не замачиваем, чтобы она у нас начала дымить в различные периоды времени и дала больше дыма по времени.